Я сейчас просто, Данил, я сейчас на Урзуфе. И Аня, я просто сейчас на Урзуфе. Это реально кайф. Я просто сейчас на колесе обозрения. Просто это реал кайф. Как я... Это пугарно. Красиво. Конечно, я боюсь немножко. Уи. Что ты боишься? Да. Я ссыкую, люди. Люди, я ссыкую. Не надо, я снимаю. Господи. Вы гляньте, просто охереть, сколько тут аттракционов. Это жесть. Аня, Данил, это просто жесть. Я брату, я Данил отправлю и тебя, Данил. Я сейчас на колесе. Я боюсь. Это жесть. Я сейчас на Урзуфе на море. Это жесть. Охренеть. Я ссыкую, я боюсь. Такой вот тут вид открывается. Я не знаю. Как тут лампочки меркают. Я боюсь. Па, куда ты встал? Я поднимаюсь выше. Я боюсь. Господи. Ладно, все, конец съемки.